одной деревне жил ленивый мужичок. Не было у него никакой скотины, а только козел да баран. Поленился мужичок накосить летом сено. А тут и зима пришла. Нечего есть козлу и барану. Ладно, надо будет завтра из вас студень сварить. Делать нечего. Надо нам в лес убегать. Давай убежим в лес. Найдем там сток сена и станем жить. Давай убегать, брат Кузьма Микитич. Хуже нам не будет. А на кой нам пес? Волчья-то голова, Кузьма Микитич. И так идти тяжело. Пригодится, брат баран. На кой нам пес, она пригодится? Нам бы сенца клок. We'll be right back.
Холодает, Козьма Микитич. Хвост у меня изяб. А вон, смотри-ка, огонек в стороне. Пойдем к огню. Согреемся. Здорово, ребята! Здравствуйте, Козьма Никитич. Чего вы тут расселись-то? Замерзли, что ли? Грелимся. Ну-ну. Конечно, холодает. Это... Баран Борисович, что там у тебя в мешке-то? Давай-ка сюда. Главные заботы против холоду. Это чтоб не замерзнуть голоду. Тащи, короче. Подвинься-ка. Расселся тут. Ну, чего там, Баран Борисович? Доставай-ка из мешка волчью голову. Да только смотри, выбирай, чтоб старый волк был. Чтоб студень-то вышел по наваристей. Вот тут есть какая-то... Не знаю, сгодится ли. Козьма Микитич. Не та. Там в мешке есть другая голова. Позубастее. Тащи ее. Эх, Баран Борисович. Ты и вправду баран. Опять не та. Посмотри в самом низу, который лежит. Ту мне надобно. Да пес его знает. Настригли тут разных голов. А мне разбирайся. О, вот она, хорошая. А ушки-то, ушки-то. Самый раз на студень. Сейчас заварим. А что, ребят, нет ли у вас котелка какого? Или ведра недырявого? Есть у нас ведро, Козьма Микитич. Оно там под осинкой спрятано, под гнилой черемухой. Сейчас принесем. И Митька, Витька, бегите за ведерком. Сашка, Аркашка, давайте за водой. Мишка, Никишка, бегите за дровами. А я за вами приглядывать побегу. Вы куда? Взбесили, что ли? Куда вас пес несет? Ну, Михаил Иванович, беда. Пришел к нам козел. Ну, этот, Никитич. А с ним и баран. Баран. Целый мешок волчьих голов притащили. Ну, мы и убоялись. Бежим. Бежим теперь. Эх, дураки вы все-таки. Козла убоялись. Да баран Борисыча. Пошли назад, ужинать пора. Лезь, Борисыч, на этот дуб. Да повыше забирайся, а я следом полезу. И где козел? И где Борисыч? Не знаю, батюшка. Не знаю, батюшка. Только что тут сидели. Сидели. Козьма Никитич, упаду. Ей-богу, упаду. Мочи нет. Не видать тут никого. Постой. А это что висит? Медведя держи, Борисыч! Волки, ладно, наплевать! Нам бы медведя добыть!
Вот уж студень-то прямо холодец! Вот ужас-то. А козел с бараном пошли к костру, отогрелись, а к ленивому мужичку решили никогда не возвращаться. А на кой черт нам ленивый мужичок-то? Ну его ко всем псам. И то верно. Давай срубим в лесу избушку и станем в ней сами по себе жить. Срубили они в лесу избушку и жили в ней ровно 100 лет и 3 года. А волки им сено летом косили, да потом ворошили, да в стога на зиму складывались.